Уренсумарт Лазер является крупнейшим производителем оборудования с ЧПУ в Азии. Наша группа, расположенная в Китае, специализируется на производстве серий высококачественного лазерного оборудования с ЧПУ, такого как станки для лазерной резки, лазерные сварочные аппараты, лазерные рабочие станции и так далее. Агенты по всему миру, чтобы вместе создать лучшую жизнь, запираются. Если вам случится увидеть нашу продукцию, пожалуйста, попробуйте связаться с сотрудниками отдела продаж нашей компании. Спасибо вам всем!